чтобы сберечь планету от невзгод. Скинем мы с нее военный окон, чтоб услышать детский смех весной. В голубых объятиях эфира нужно дружно жить одной семьей, постараться всем народам мира. На рассвете в окнах свет, и нет войны. Можно больше не прощаться и на фронт не провожать. Будут с фронта возвращаться, мы героев будем ждать. За что травой траншеи? На местах былых боев, что с каждым годом хорошее, станут сотни городов. В хорошие минуты вспомнишь ты, вспомни я, как от вражьих полчих шлютых очищали мы края. Помним все, как мы дружили, как пожары мы тушили, как у нашего крыльца молоком парни поили, посидевшего от пыли утомленного бойца. Не забудем тех героев, что лежат в земле сырой, жизнь отдав на поле боя за народ, на нас с тобой. Слава нашим генералам, слава нашим адмиралам и солдатам рядовым, пешим, плавающим, конным, утомленным, закаленным, слава павшим и живым, от души спасибо. Погибшим быть бессменно на посту, им жить в названиях улиц и былинах, их подвига святую красоту отобразят художники в картинах. Живым героям чтить, не забывать, их имена хранить в бессмертных списках, об их отваге всем напоминать и класть цветы к подножьям обелисков. Жди меня, и я вернусь, только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди. Жди, когда снега метут, жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет. Жди меня, и я вернусь. Не желай добра всем, кто знает наизусть, что забыть пора. Пусть проверят сын и мать то, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать, сядут у огня. Выпьют горькое вино напомин души. Жди и с ними заодно выпить не спеши. Жди меня, и я вернусь всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет повезло. Не понять не ждавшим им, как среди огня. Ожиданием своим ты спасла меня. Как я выжил, будем знать, только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой. Салют и слава годовщине на веки памятного дня. Салют победы, что в Берлине огнем попрала мощь огня. Салют ее большим и малым, творцам, что шли путем одним. Ее бойцам и генералам, героям павшим и живым. Салют! Как надоели войны на свете, гибнут солдаты и малые дети. Стонет земля, когда рвутся снаряды, матери плачут, и плачут комбат. Хочется крикнуть: люди, постойте, войну прекратите, живите достойно, гибнет природа, гибнет мир. Ну неужели вам нравится это? Война – это боль, это смерть, это слезы. На братских могилах тюльпаны и розы. Над миром какое время, где правит война, никому не будет. Я вас призываю, но всем это нужно. Пускай на земле будет мир, будет дружба, пусть солнце лучистое всем нас сияет. А войн никогда и нигде не бывает.